Жила-была на свете добрая фея. Появилась она бог весть откуда. Никто и не интересовался. Главное, что в королевстве теперь была своя волшебница, а это к счастью. Поселилась фея в лесу, построила там себе домик сказочный и стала выполнять свое предназначение. Как известно, феи бывают разные. Одни влюбленным помогают встретиться, другие будущее предсказывают, третьи все больше по богатству. Наша фея была целительницей. Она очень здорово исцеляла тела, а еще лучше души. Это потому, что был у нее волшебный талисман – большое сердце. Придет к ней человек, еще и не сказал ничего, а большое сердце сразу сигналит. Болен, мол, человек, одинок и заброшен, надо ему помочь. Фея сразу душу распахивает, а там у нее неисчерпаемый источник любви. Посылает она лучик больному, и сразу такое тепло его окутывает, что становится ему спокойно и хорошо, как у мамы. А фея за ним ухаживает, подбадривает, поддерживает, в общем, дает время, чтобы душевные раны затянулись. И когда исцеленный уходит, с благодарностью и слезами счастья на глазах, она тоже счастлива, так как выполнила свое волшебное предназначение. Скоро по всему королевству ни одного человека не осталось, кто бы о фее не слышал, а многие и лично знакомы были. Все ее любили, уважали и даже имя ей дали – Свет-солнышко. А в королевской семье тем временем подрос принц. Был он силен и ловок, молод и хорош собой. Во всех состязаниях всегда первый, и все девушки королевства по нему сохнут. Но он девушками не очень интересовался, все больше охотой и спортом, да путешествовать очень любил. Родители думали, что это у него от королевской разборчивости, а на самом деле от холодного сердца. Есть такая болезнь душевная. Если сердце ребенка нужного питания не получает, то становится оно холодным и безжизненным. С виду вроде смотришь, человек как человек, а внутри холод и безмолвие. Тепла-то там нет. И вот однажды отправился наш принц в лес на оленей охотиться. Один, без свиты, только слугу с собой взял. Увидел он оленя и погнал его, а олень метнулся в самую чащу, куда на лошадях уже не доберешься. Принц в азарт вошел, кинулся за ним, продрался сквозь ветви и очутился на поляне. Смотрит, загнанный олень на колени упал, тяжело дышит, а его за шею обнимает девушка неземной красоты. Принц ее увидел и про оленя забыл, потому что ее большое сердце сразу распознало тяжелый недуг принца и так засигналило, что лучик ее превратился в мощный луч, и окутал он принца с ног до головы. И сразу ему стало хорошо так, спокойно, вроде как он маленький, а мама его по головке гладит. «Кто вы, прелестная незнакомка?» – мягко спросил принц. «Разве вы не знаете меня?» – удивилась фея. «Я здесь давно живу, и зовут меня Свет-солнышко». «Какое имя красивое! И как вам подходит!» – сказал принц. «Можно я с вами рядом побуду?» «Конечно, пожалуйста», – пригласила фея. «Раз вам хорошо, то и мне хорошо». И принц остался, только отослал слугу домой, чтоб не беспокоились. Его холодное сердце вдруг шевельнулось, так силен был лучик любви, идущий от феи. А ее большое сердце прямо забилось. Вот уж если кто и нуждался в помощи, так это принц. И она распахнула душу, чтобы он мог пить из ее неисчерпаемого источника любви. Ведь, как известно, когда мы выполняем свое предназначение, сердце поет.
и хочется защитить любимого, спасти его, отвести беду, окутать его своим теплом, прямо как мама. Это самая чистая любовь в мире, когда нежность переливается через край, и хочется, чтобы так было вечно. Принц, который вырос в огромном дворце, никогда такой любви не ощущал. Как известно, принцы получают самое строгое воспитание, чтобы потом быть истинными монархами. И поэтому уже в детстве усваивают, что положено, а что нет. Но не могут принцы с размаху бросаться матушке-королеве на шею. Не положено. Не могут у папы на закорках покататься. Опять же не положено. Придворный этикет – штука сложная и очень правильная, а потому холодная. Может, именно поэтому монархи часто страдают холодным сердцем. Большое сердце Свет-Солнышко ничего про придворный этикет не знала, зато хорошо чувствовала, что принц нуждается в любви и заботе. И она, не раздумывая, отважно кинулась его спасать своей неисчерпаемой любовью. О Боже, как стал расцветать лес! Даже старые пни пустили молодые побеги. Даже камни покрылись молодым зеленым мхом. А уж сколько за это время выросло грибов и ягод, уму непостижимо. И все, что собирали люди в лесу, оказывалось целебным. Вот сколько любви распространяло свет солнышка вокруг себя. Сердце ее пело, и она летала, как на крыльях, придумывая, что бы еще сделать для того, чтобы ее принц был здоров и счастлив. А принц дивился, сколько у нее энергии, сколько улыбок посылает она миру, как легко прогоняет его тоску. И его холодное сердце постепенно начало оттаивать, биться чаще. Она была ему как мама, не та королева, которая давала по утрам ручку для поцелуя, а та, о которой он с детства мечтал, теплая, любящая, прощающая. Любил ли феюшку принц? Конечно, любил, по-своему. Он был ей благодарен. Он не уставал ей удивляться. Он даже помогал в ее волшебных хлопотах, потому что ему было все ново и интересно. Но сила ее любви его иногда пугала. Не привык он к таким потокам любви, не видел он их во дворце. Поэтому позволял ей любить себя, пил из ее неисчерпаемого источника, но сам-то пока только учился любить. Постепенно его душевные раны затягивались. Он чувствовал себя все более цельным. Принц стал понемногу отходить от сказочного домика феи, все дальше и дальше бродить по лесу. И однажды у лесного озера увидел незнакомую девушку. Она только что искупалась и стояла, отжимая длинные золотистые волосы на берегу. Он засмотрелся на эту красоту, зазевался, и ветка хрустнула. Девушка оглянулась, но не испугалась. Просто рубашку надела и по берегу ушла. С этого момента принц потерял покой. Все у него стояло перед глазами прекрасная незнакомка. Даже есть плохо стал. Свет солнышка забеспокоилась. Стала ему еще больше любви посылать, еще больше теплом укутывать. Принц не препятствовал, но рассеянный какой-то стал. И решил принц каждый день ходить к озеру, сидеть на берегу, ждать, когда незнакомка опять купаться придет. Однажды так и случилось. «Ну что, все ходишь?» – насмешливо спросила она, подходя совсем не оттуда, откуда он ожидал. «Я ждал тебя», – внезапно охрипшим голосом сказал принц. «Я не могу тебя забыть». «А меня вообще забыть сложно», – засмеялась девушка. «Как зовут тебя, красавица?» – спросил принц. «Мое имя еще заслужить нужно», – дернула плечом девушка. «Как?» – принц уже готов был сделать для нее все. «Принеси мне что-нибудь удивительное, тогда поговорим», – уклончиво сказала девушка
и стрельнула в него загадочным взглядом зеленых глаз. Они расстались, и принц стал лихорадочно думать, чем бы удивить свою новую знакомую. Если бы он был дома во дворце, он бы нашел какую-нибудь заморскую диковинку, а здесь, в лесу... Но он придумал. Сам нашел замысловатый корешок, сам отшлифовал, и получился танцующий человечек. И вскоре уже мчался на свидание, бережно неся за пазухой корешок. Ему опять пришлось ждать. А когда она пришла, и принц преподнес ей корешок, красавица только брови подняла. «Ты этим хотел меня удивить? Я сама такие делаю. Ничего особенного». У принца даже сердце заколотилось. «Скажи мне, что тебе принести, и я добуду это». «Я люблю украшения», – проронила девушка и удалилась вдоль берега, как обычно. Всю неделю принц сушил ягоды рябины, нанизывая их на нитку, делая ожерелье. Красивое получилось. «Ой, чудо какое! Это мне?» – обрадовалась свет солнышка. «Не трогай!» – кинулся принц. «Это мое дело!» Фее стало грустно, но она и виду не подала, только окутала его своим лучиком потеплее. «Перестань!» – рассердился принц. «Чувствую себя как ребенок в пеленках. Сколько можно-то?» «Но я же тебя люблю», – попыталась объяснить фея. «Ну и люби на здоровье, только как-нибудь на расстоянии», – сказал принц и ушел туда, к озеру. «Уже лучше», – кивнула незнакомка. «Только рябина – неподходящий материал для настоящих украшений. Рябину только лесные феи носят». «Я думал, ты и есть лесная фея», – попытался пошутить принц. «Ничего подобного, я просто красавица, и никакого волшебства», – спокойно сказала она. И принц понял, что погиб, потому что красавица целиком заполнила его сердце, и в нем уже не осталось места для других, в том числе и для свет солнышка. «Принеси мне настоящее ожерелье, где вместо рябины кораллы», – бросила ему незнакомка, уходя. «Тогда скажу тебе мое имя». «Где же я возьму кораллы в лесу?» – отчаянно закричал ей вслед принц. «Не знаю, подумай», – пожала плечами она и скрылась за кустами ивы. Вечером принц был молчалив, задумчив, и на все попытки свет солнышка развеселить его отмалчивался или отвечал грубостью. А утром он взял фею за руку и сказал, глядя ей прямо в глаза: «Я возвращаюсь во дворец». «Как?» – растерялась фея. «Разве тебе плохо здесь?» «Вовсе нет. Мне здесь неплохо, но я хочу к людям. Я чувствую в себе силы необыкновенные, и мне стало скучно». «Но ты бы мог ходить к людям, когда захочешь, а потом возвращаться сюда, в наш домик», – предложила фея. «У меня есть свой домик, дворец называется», – усмехнулся принц. «И королевство в придачу». «Тогда возьми меня с собой», – крикнула фея в отчаянии. «Я буду любить тебя, заботиться о тебе, все тебе прощать, окутывать тебя теплом». «Не надо, у меня там уже есть мама», – жестко сказал принц. Но когда увидел, как сжалось свет солнышка, смягчился. «Пойми, я уже не нуждаюсь в такой заботе, а ты по-другому не можешь. Я давно понял, это твое предназначение. Но я вырос и излечился, и теперь хочу жить, как все обычные принцы. Я знаю, ты поймешь, я влюбился». «Ты влюбился? Не может быть. Кто она?» «Не знаю, но она прекрасна, и я думаю о ней каждую секунду», – признался принц. «Прости, но так случилось». «Она тебя околдовала», – всплеснула руками фея. «Да, околдовала», – с вызовом ответил принц. «Своей женственностью,
своей недоступностью, своей загадочностью. Мне приходится ее добиваться, и это волнует, возбуждает, рождает азарт. Знаешь, как сердце из груди выпрыгивает? Это же я вылечила твое сердце, тихо напомнила свет солнышка. Да, ты. Спасибо, мамочка, искренне сказал принц. Я этого никогда не забуду. Проси все, что хочешь. Тебя, просто сказала фея, твою любовь. Я тебя люблю, также искренне ответил принц. Только это другая любовь. Прости и прощай. Я не вернусь. Вот, возьми ожерелье, рябиновое. Такое все лесные феи носят. И он ушел. Для свет солнышка наступили тяжелые дни. Она думала, как коварно предал их великую любовь ее принц. И это было невыносимо больно. Она горевала, страдала, даже плакала и очень долго не выходила из своего сказочного домика. А когда вышла, поразилась, как изменилось все вокруг. Ее лес так долго не видел любви, что весь скрючился, почернел и сбросил листву. Теперь под ногами шуршали палые листья, засохшие свидетели великой любви. А кое-где уже выпал снег. Это потому, что душа феи захлопнулась, и лучик любви не мог вырваться наружу. «Господи, что я натворила?» — ахнула свет солнышка. «Как я могла забыть про свой лес? Бедненький!» И ее большое сердце сжалось от сострадания. Как только она хоть кого-то пожалела, дверца души тут же приоткрылась, и появился лучик света, который сразу стал ласкать, окутывать и лечить почерневшие стволы. Свет солнышка трудилась неустанно. Она носилась по лесу и восстанавливала, исцеляла, помогала. Вскоре к ней снова потянулись люди, и она вкладывала в них всю душу, забывая о своем горе. «Не может быть, чтобы он меня забыл», — думала она. «Вот сейчас он увидит, услышит, узнает, как я трудолюбива, какое у меня доброе большое сердце, скольким людям и деревьям я помогла, и вернется ко мне. Ведь никто никогда не сможет любить его сильнее, чем я. Только бы колдунья не помешала». Но принц все не возвращался. От тех, кто приходил к ней за исцелением, она слышала новости. Принц так и живет с колдуньей, выполняет все ее прихоти, каждую неделю преподносит ей по новому ожерелью, и похоже, что они счастливы. «Не может быть», — думала фея, — «ведь я все еще люблю его». Она прислушивалась к себе и с ужасом понимала, что ее любовь давно перешла на других людей, на лес, и только маленький-маленький лучик все еще принадлежит принцу. Она холила и лелеяла его, сама не зная зачем. А однажды к ней зашла старушка, обычная старушка с корзинкой, накрытой беленьким платочком. Старушка попросилась отдохнуть чуток, и свет солнышка радостно предоставила ей кров и пригласила разделить трапезу. Старушка оказалась веселая, много всяких историй знала, шутками-прибаутками так и сыпала. Свет солнышка даже развеселилась. «Какая же ты милая деточка, и смех у тебя такой задорный. Вот увидишь, в жизни тебя много счастья ждет», — пообещала старушка. «Мое счастье уже ушло», — опечалилась фея. «Вместе с любимым. Теперь жду, когда вернется». «А ты не жди», — посоветовала старушка. «Зачем тебе старое счастье? Раз ушло, значит, не твое это счастье было». «Колдунья, что ли?» — удивилась фея. «Он ведь с ней, с разлучницей живет». «А хоть бы и колдунья», — не стала спорить бабка. «Раз живет, значит, для него это и есть счастье». «Но я же его люблю», —
пожаловалась фея. «А я смотрю, девонька, ты всех любишь», – прозорливо заметила старушка. «Дар у тебя такой, исцеляющей любви. Редкий дар, я тебе скажу». «Откуда вы знаете?» – замерла фея. «Да я много чего знаю, потому как давно на свете живу», – засмеялась старушка. «Вижу я, вижу, тоже дар такой. У тебя исцелять, а у меня видеть». «А что вы еще видите?» – заинтересовалась фея. «Много чего вижу. Вижу, что ты по жизни свет солнышко, и люди к тебе тянутся, любят тебя. Безотказная ты, всем помогаешь, всем любовь свою даришь. За это и мир тебя любит, оберегает, потому как ты ему нужна. А вот если вы все видите, скажите, что я не так делала? Почему мой любимый стал счастье на стороне искать?» – спросила фея. «Ладно, скажу, только ты, девонька, не обижайся», – попросила старушка. «Понимаешь, ты всех любишь, а себя не очень, потому и считаешь себя недостойной чьей-то любви». «Да вовсе нет, я к себе хорошо отношусь», – бурно запротестовала фея. Нет, ты не горячись, а послушай бабку. Глядишь и уразумеешь чего. Любить и хорошо относиться – это две вещи разные. Хорошо относятся за что-то, а вот любят ни за что, просто так, понимаешь?» «Нет, не понимаю», – честно призналась свет солнышко. «Вот смотри, ты что делала, чтобы любовь свою сохранить? Ну с этим-то». «Я все делала. Я его просто так любила, ни за что. Никогда не ворчала, заботилась, ухаживала, лес и дом украшала, все ему прощала, лучиком его укутывала», – стала рассказывать фея. «Вот смотри, сколько ты сделала. А все для чего?» «Чтобы любовь сохранить», – терпеливо пояснила непонятливой бабке фея. «А что? Разве ты, даря любовь, что-то взамен от людей требуешь?» «Нет, что вы!» – возмутилась фея. «Я же просто так, от большого сердца». «Значит, свою любовь ты просто так даришь, а чтобы чужую получить, вон сколько всяких подвигов совершила?» – спросила бабка, хитро прищурившись. «Это что за любовь такая, которую такой ценой зарабатывать надо?» «А как ее по-другому зарабатывать?» – запальчиво спросила фея и осеклась. «Вот», – удовлетворенно покивала бабка, – «в этом-то и есть твоя проблема. Ты же все готова сделать, чтобы любимого удержать. Он себя спеленутым по рукам и ногам чувствует. Кому ж охота всю жизнь в люльке пролежать? Хоть бы у самой заботливой мамочки». «Вот и он мне про мамочку все время говорил, только я не понимала, о чем это он», – созналась фея. «Но я ведь по-другому не умею. Это же предназначение, разве нет?» «Предназначение твое – исцелять тела и души», – сказала старушка. «А вот женщиной быть ты учись. Стань сама колдуньей и наколдуй себе милого. Вот увидишь, у тебя получится. У всех женщин выходит, если захотеть». «Я хочу», – воскликнула фея. «Так хочется быть любимой». «Умница», – одобрила бабка. «Вот именно, быть любимой. Раньше ты любила, а он тебе позволял это делать, так? А теперь ты позволь кому-нибудь любить себя и принимай эту любовь с радостью. Ты ведь этого достойна. Каждый достоин». «Но как же я узнаю, кто мой любимый и где его искать?» – задумчиво спросила фея. «Ох, девки, девки!» – вздохнула старушка. «Все бы вам искать. Да не суетись, живи просто. За лесом ухаживай, людей исцеляй. А он сам придет. Дай ты ему инициативу проявить. А то все сама. «Хотите еще чаю?» – спохватилась свет солнышко. «Нет, феюшка, мне пора. Корзинка моя еще не полная, надо до вечера управиться». «А что у вас в корзинке, если не секрет?»
Грибы, ягоды, травы какие, полюбопытствовала фея. Да никаких секретов, сказки там, девонька. Вот хожу по свету, сказки собираю. Сказочница я. Теперь вот и твою историю туда сложу. А вы их потом куда деваете? Спросила пораженная фея. А людям дарю, охотно призналась сказочница. И тебе за приют, за ужин вкусный сказку оставлю. Ну-ка сунь руку в корзинку. Ой, мне само в руку что-то прыгнуло. Мягкое такое, пушистое и с хвостиком, вскрикнула Свет солнышко. Это значит, твоя сказка тебя нашла. Добрая, со счастливым концом, радостно объявила старушка. Ты ее под подушку положи. Пусть она ночью тебе снится, а днем свершается. Но это уже без меня. Вечером самый сказкобор начинается, торопиться надо. И старушка скрылась в лесу. А фея Свет солнышко сунула свою сказку под подушку, убрала посуду, вышла на крылечко. И вдруг... Но это была уже совсем другая сказка. Мягкая, пушистая, добрая и со счастливым концом. Горбунья. Горбунья жила на высокой горе. Гора почти всегда была окутана густым туманом, и мало кому довелось хоть раз в жизни увидеть ее вершину. К подножью горы подошли двое – мужчина и женщина. Видно было, что они проделали немалый путь. У большого камня, от которого тропинка уходила наверх, они остановились. Женщина была не молода, но высоко, красиво, с королевской осанкой и гордо вскинутой головой. Мужчина большой, но какой-то вялый, с мягкими, добрыми и очень печальными глазами. «Здесь», — сказала женщина, — «это тот самый камень. Давай присядем. Дальше тебе нельзя». «Может, не пойдешь?» — осторожно спросил мужчина. «Пойду», — коротко сказала она. «Надо. Кто-то же должен». Через какое-то время она встала. Мужчина тоже. Они посмотрели друг на друга и обнялись. Сильно, как в последний раз. Женщина всхлипнула, но тут же взяла себя в руки и отстранилась. «Я должна», — объяснила она. «Я понимаю», — сказал мужчина. «Я буду ждать твоего возвращения». Женщина кивнула, повернулась и, не оглядываясь, пошла мимо камня. Туда, вверх, по каменистой горной тропинке. По ее гордой напряженной спине было видно, что она едва сдерживает слезы. Мужчина смотрел ей вслед, пока она не скрылась в тумане, а потом повернулся и побрел обратно. Он знал, что, возможно, они видели друг друга в последний раз. Не все возвращались с горы. Горбунья сама выбирала, кого принести в жертву. Женщина шла в сплошном тумане. Видно было шага на 3, не больше. Было ли ей страшно? Наверное. Но она не позволяла страху проявиться. У нее была цель и твердое намерение. И это был их последний шанс. И ничто не могло помешать ей выполнить задуманное. Вскоре тропинка стала еще круче, и ей пришлось хвататься за камни, чтобы сделать следующий шаг. На длинных нежных пальцах появилась кровь, но это только придало ей сил. «Я решила, и я это сделаю. Я должна», — говорила себе она и карабкалась дальше. Вскоре туман начал редеть и в какой-то момент пропал совсем. Она прошла еще несколько метров, остановилась и оглянулась. У нее захватило дух. Такая картина открылась ее взору. Вверх уходила гора, и казалось, что вершина ее теряется в небе и, может быть, даже шепчется по ночам с луной. Под ногами белое облако, подсвеченное золотыми лучами солнца.
а над головой синее-синее небо и свет, свет, свет. Ей некогда было любоваться, надо было до темноты попасть к Горбунье, до заката. Тропинка вильнула влево, в заросли колючего кустарника, и женщина, пробираясь сквозь него, изорвала одежду и исцарапала руки. Но все это была ерунда по сравнению с тем, что она надеялась получить. Все рано или поздно кончается, и эти кусты тоже, подбадривала она себя. Так оно и вышло. Еще пара шагов, и она вырвалась на чистое пространство и снова замерла. Она оказалась на лугу, где паслись овцы и козы, а дальше стоял дом и еще какие-то строения. И на пороге дома она увидела согбенную фигуру в темных одеждах. «Она, Горбунья», — подумала женщина, — «я пришла». И она двинулась через луг к дому. «Зачем пожаловала?» — окидывая ее взглядом, спросила старуха. «За помощью. Говорят, ты творишь чудеса. Помоги и нам», — попросила женщина. Видно было, что просить она не привыкла, и слова давались ей тяжело. «Гордая», — сказала старуха. «Ну говори, гордая, что там у тебя?» «Внучка. Вот фотография. Здесь ей 3 месяца, а рядом дочь». «Ого, дочь сутулая какая! Что ж ты ее так согнула-то? А внучка горб растет». «Да, врачи говорят, отложение солей. Потом будет горб». «Не отложение, а отражение». «Какое отражение? Чего отражение?» «Не понять тебе пока. Может, потом. Но от меня ты чего хочешь?» «Как чего? Чтобы помогли. Говорят, если совсем надежды нет, то только к вам. Вы многим помогли, я знаю». «Ладно, чем готова заплатить?» «Всем. Просите все, что хотите. Я знаю, вы деньгами не берете. Но вот золото, я все украшения взяла, все до единого. Возьмите, здесь и с бриллиантами есть». «Зачем мне все это тут, дуреха? Убери, не надо». «Тогда я готова». «К чему?» «В жертву. Я знаю, вы приносите жертвы. Я готова за внучку». «А, готова, значит. Ну-ну. Пойдешь ко мне в услужение на 7 лет. Согласна?» «На 7 лет?» «Ну вот, а говоришь, готова». «Нет-нет, я пойду. Только я мало что умею». «Ничего, научишься. Пойдем, гордая, покажу тебе сарай, где спать будешь». И на все 7 лет обет молчания. Поняла? Говорить буду я, а ты слушать. Вякни что-нибудь, выгоню сразу, имей в виду. Я поняла, я буду молчать. Подъем с рассветом, что делать скажу. А когда внучка выздоровеет? Откуда мне знать? Может, и никогда. От тебя зависит. Я сделаю все, что вы скажете, только бы она выздоровела. Ну-ну, идем, гордая. Звать-то тебя как? Анна. И внучку тоже Анна, в мою честь. Потянулись однообразные дни. Утром надо было вставать с первыми лучами солнца и идти умываться на луг. Воды для мытья Горбунья не давала. Ее приносили издалека, из горного источника. Так что по утрам приходилось просто раздеваться и кататься по росе. Все так делали, и Анна тоже. Она уже знала, что не одна живет в услужении у Горбуньи, но разговаривать между собой было запрещено, и каждая жила сама по себе, даже спали в разных местах. Потом завтрак, очень скудный. Немного хлеба, немного сыра, козьего молока, похлебка иногда, пить только воду. А потом работа, работа и работа. Работы было много. Ее чуть-чуть разбавляли только обед и ужин, а с сумерками уже полагалось спать.
Но Анна к этому времени валилась от усталости, и сон у нее получался мертвый, без сновидений. Первое время Анне было очень трудно, полная изоляция от мира, ни книг, ни других развлечений. Монотонность просто убивала, работа изматывала, а обет молчания доводил до исступления. Но через какое-то время Анна с удивлением поняла, что молчать ей даже нравится. Сколько ненужных, необязательных слов вдруг стало можно не говорить. Сколько скучных, но неизбежных встреч отпало. Сколько суетных мыслей куда-то ушло. И сколько тишины и красоты было вокруг, что в голове вдруг стало так же пусто и просторно, как в небе над головой. Анна с удивлением заметила, что под ногами в луговой траве полно разных цветов и мелких насекомых. Туман принимает причудливые формы, как будто рисует картины, а камни все имеют свое лицо. И ритм ее дня стал ей нравиться. Вставать с рассветом, ложиться с закатом. Купаться в росе оказалось очень полезно. На щеках расцвел нежный румянец, кожа стала гладкой и перламутровой, а волосы попышнели и заблестели. Теперь по ночам ей снились необыкновенные цветные сны, и каждый раз ей казалось, что во сне в нее вливаются какие-то новые знания. Она сначала считала дни, а потом бросила. Ни к чему это, 7 лет – большой срок. Но это была ее плата. Если бы для исцеления внучки надо было заплатить больше, она бы заплатила. Тем более, что жертва ее оказалась не такой уж страшной. Она ведь была настроена на самое худшее. Однажды, когда она остановилась минутку отдохнуть и любовалась причудливыми изгибами тумана, Горбунья подошла к ней, помахивая лукошком, и вместо привычных отрывистых команд, куда идти и что делать, вдруг сказала другое. «Я смотрю, ты уже не держишь спину, как будто кол проглотила». Анна молчала, улыбнулась только. Какая спина? О чем это Горбунья? И в глазах появился огонь. Раньше не было. Анна молчала. Огонь. Ну раз так, то пусть. Безмятежная ты стала, спокойная, правда гордая? Гордая. О ком это она? О тебе, забыла уже. Ну-ка пойдем, потолкуем. Анна двинулась за Горбуньей. Та привела ее к зарослям орешника. Тут на горе, оказывается, рос орешник. Как странно. Хотя что такое странно в этом странном месте, Анна уже не знала. Давай пособираем орешник и заодно поговорим. Не разучилась еще? Не знаю. С трудом разомкнула губы Анна. Слова выговаривались как-то странно, словно были чужими и даже лишними. Как тебе здесь? Не скучаешь по дому? Не знаю, подумав, сказала Анна. Она и правда уже не знала, где она, что с ней, что ждет ее впереди. Просто не думала об этом. Пожалуй, ты готова. Теперь мы можем поговорить. Спрашивай. О чем? Слегка наморщила лоб Анна. А зачем ты пришла? Неужто и это не помнишь? Да нет, помню. Но они там, а я здесь. Здесь все не так. Не так, впервые улыбнулась Горбунья. Ты хочешь туда, в твой мир? Не знаю, с удивлением сказала Анна. Правда, не знаю. Там я всем была должна, а здесь только тебе. Не мне, себе, поправила Горбунья. Расскажи мне, кому ты была должна там внизу? Всем, родителям, семье, детям, обществу. От меня все время ждали каких-то достижений, и я стремилась оправдать надежды. Я не могла их подвести. Даже когда мне было смертельно плохо и хотелось выть, я держала лицо, лишь бы не показать, что мне плохо.
Я стойко переносила все удары судьбы, и ничто не могло меня сломить. Тут-то у тебя спина была, как у английской королевы, вставила старуха, с наслаждением кидая в рот спелый орешек. Спина? Не знаю. Может быть. Да, наверное. Я несла на себе ответственность. За себя, за мужа, за детей, за работников своих, за подруг, за всех. Если кому плохо или помощь требуется, я тут как тут, всегда готова. Королева-мать. И чтобы не сломаться, высоко поднимала голову и держала спину. И детей своих учила тому же, не показывать слабости, идти по жизни с гордо поднятой головой. Да гордилась. Видела я твою дочь, спина колесом, вылитая ты. Я, но ведь вы сами говорите, что как кол проглотила. Ага, говорю, это снаружи, а внутри колесом. Нельзя взваливать на себя ответственность за весь мир. Он большой, а ты маленькая. Такой груз ответственности кого хочешь согнет, дуреха. Почему груз ответственности? А что нет? Если ты решила, что за все в ответе, то как же не груз? И дочку свою, похоже, тому же учила. Да, учила. А как же иначе, если я сама такая? Только я ее учила спину прямо держать. А она раз и не выдержала. Знаешь историю про соломинку, которая переломила спину верблюду? Последнюю соломинку. Ну вот, для дочки твоей ноша совсем уж непосильная оказалась. Согнулась ее спина. А внучка? А что внучка? Дочка твое отражение, а внучка дочкина. Отложение солей, говоришь. Невыплаканные слезы там отражаются, вот что. И неоплатная вина. Вы хотите сказать, что горб – это из-за нас, из-за меня? Хочу и говорю. А твоя спина замороженная из-за кого? Из-за твоей матери. Так по роду и передаете послание из поколения в поколение. Послание? Ну да, это знаешь штука такая. Его и вслух-то говорить бывает не надо. Оно в делах проявляется, в том, как живешь. Делай, мол, дитя мое, как я. Ну, дитя и запоминает. И потом живет так же, как мать жила, с теми же заблуждениями. Разве ответственность – это заблуждение? Твоя – да. Ты должна нести ответственность за себя и за детей, пока малые. А как только выросли, у них своя ответственность появляется. А взрослые люди и вовсе должны сами за себя отвечать. Муж там, родственники или подруги. Но как же, если пройти мимо и не помочь? Разве так можно? Помогать надо, когда просят, да и то не всегда. Ты сама посуди. Тот, кому все время помогают, слабеет и силу теряет. Он же сам мышцы и мозги не напрягает, но они у него и усыхают потихоньку. Так и в растение превратиться недолго. А ты ему еще и помогаешь. Сохни, дорогой, чахни, а я все за тебя сделаю. Но я, если не помогу, виноватой себя чувствую. Слышала про такую штуку? Горб вины. Это не совсем горб, не настоящий, а просто как седло такое. Он вот тут бывает, на спине, чуть повыше лопаток, но пониже шеи, обычно у женщин. От него голова опущена, а плечи вперед подаются. Так и ходит вся виноватая. На такое седло грех не взгромоздиться, а дальше только погонять осталось. Вези, мол, лошадка ты выносливая. Да, все про мою дочь, как будто вы ее видели. Сколько я таких видала, перевидала. Думаешь, ты первая здесь с такой бедой? Да нет, не думаю. Я видела здесь других. А почему вы нам не разрешили разговаривать? А чего хорошего вы друг другу сказать можете? Глупым опытом поделиться? Своего мало, да? А в молчании, в труде, да на природе
Уму-то пользы больше, чем от пустых разговоров-то. Это точно, рассмеялась Анна. Это я по себе заметила. Теперь ты можешь понять, что такое отражение? Да, я, похоже, уже поняла. Это как туман. Вон он клубится свободно, а потом огибает скалу и принимает ее форму. Тоже отражение, да? Правильно поняла. Так и в жизни все. Тело принимает форму от твоих мыслей, подстраивается к ним. Но почему внучка? Она ж малышка совсем. Какие там у нее могут быть мысли? За что она-то? А ты подумай, она еще не родилась, а вы ей уже такой груз ответственности приготовили, что хоть и не рождайся. А Горбик он что? Да как защита от вас, ответственных, сигналит. Не приставайте ко мне, я это все равно делать не смогу. Больная я. Но вы-то, вам-то Горб не мешает? Воскликнула Анна и осеклась. Не бойся, я не обиделась. Как же не мешает? Мешает. Но я с ним сжилась за много лет. И живу не как мне предписано было, а так, как считаю нужным. Думаешь, чего я на гору забралась? Поэтому. Но вы, если вы все это знаете, то почему себе не можете помочь? Потому и не могу, что поздно. Мне, чтоб такой умной стать, жизнь прожить пришлось. За меня жертву некому принести было. А раз уж слово вылетело, то скажите, правду говорят, что вы здесь кое-кого в жертву приносите неведомым богам? Вранье. Жертвы ко мне сами приходят, а уходят уже не жертвами, а свободными женщинами, богинями всегда. Но почему тогда не все возвращаются? Они все хотят. Есть те, кто здесь жить остается, а я не гоню. А есть и другие, которые в другую жизнь уходят, не хотят под седло возвращаться. Но это их ответственность, не моя. Я бы вернулась. Я запрещаю себе думать о доме, потому что еще долго их не увижу. Но я обязательно вернусь. Можешь собираться, переночуешь и домой. Тебе пора. Как пора? А как же 7 лет? Ну, считай, год за 3. Отработала. Вижу, ты и так все поняла. А раз так, то что тебе тут делать? Освободишь место для следующей дурехи. Только и всего. Но как вы узнали, что я уже поняла? А по телу? Тело у тебя стало другое, свободное. Ты теперь словно птица, естественная такая, как природой задумана. Я правда могу идти? Орехи мне помоги до дома донести и собирайся. Утром уйдешь. Анна не помнила, как они дошли до дома, как она последний раз переночевала в своем сарайчике. Как ни странно, заснула она сразу и спала мирно и глубоко, как всегда. А утром, привычно искупавшись в росе, она двинулась туда, к тропе. Через колючий кустарник, на этот раз он послушно расступался и не нанес ей ни одной царапины. По каменистой тропинке она прыгала покруче, как горная коза. Походы к источнику за водой не прошли даром. Полоса вечного тумана, она купалась в нем, как в воде, и он ласкал, гладил и холодил ее новую кожу. Подножие горы, вот оно, внизу, совсем рядом, и уже виден большой камень, от которого она когда-то начала подъем. Анна глянула вверх. Туман застилал гору и луг, на котором она провела столько времени. Но на какое-то мгновение он поредел, расступился, и ей даже показалось, что она видит темную фигуру горбуньи, раскинувшую руки. А ведь, пожалуй, врала она мне, вдруг мелькнула мысль. У нее там давно не горб, там крылья. И Анна легко и радостно побежала вниз к камню. Ей надо было домой. Она не знала, что там.
И как они без нее? И ждут ли? Но ей очень надо было их увидеть, ведь она несла им новое послание. Она заплатила.